повезло. Я должен придавить путь и забрать у него золото. Здесь нет золота. Я бы спрашивал. Ой. Вот здесь нету буи. А здесь нету юзи-бузи. И он тут, и тут. Нет, здесь он нет. А теперь куда он подевался? Куда он подевался? О, откуда ты там взялся, тигр? Ну, не знаю, просто заезд, ну-ка, заглянем. Там и так страшно. Ну, там подворот какой-то. Ладно, я за тобой. У меня все необходимое. Я беру еще это багаж и везу туда. Я все беру в багаж. А ведь я умею все брать в багаж. У меня отличный большой багажник. Можно спускаться. Да, точно. Как только пойду туда. Охот. На лифт. На лифтик. На лифт.